Мир вам, братья и сестры, мы снова рады видеть друг друга, наверное, потому что все-таки в семье, где любят, где ты любишь, легко находиться. Хотелось бы, чтобы в самом деле мы могли все иметь такую любовь, которую от Бога как дар дана каждому человеку. Мы могли бы сегодня служить Господу из любви к Нему, и на эту любовь проявлять каждому, кто находится только здесь, в Доме Божьем, и тем, кто живет в нашем городе, кого мы знаем, с кем имеем встречи. И мы прежде попросим, чтобы Господь нас здесь благословил, был с нами и поговорил через Своим Словом. Помолимся. Наш Господь, мы сердечно приносим Тебе хвалу за Твою безграничную милость и любовь. Мы сознаем, что Ты дивный Спаситель и Пастырь наш, и просим благослови Твоим присутствием в сердца наши, это служение, пение хора, проповедь. И все, что здесь будет, Господь, работу детской воскресной школы, мы просим Духом Святым и Твоей любовью, Господи, создай Твою церковь. Прилагай спасаемых церкви, храни и веди нас. Мы хотим, Господи, поклоняться Тебе, славить Тебя и сознавать, что Ты Бог и Господь наш. Слава Тебе за это, Отец и Дух Святой. Аминь. Дорогие друзья, мы споем с вами 799 вместе. 799. Чтобы все-таки мы могли иметь это чистое сердце, об этом петь. И, наверное, это сердца наши приготовить или предоставить для Господа. Хорошо, когда вместе в общении мы сольемся единой хвалой. Хорошо, когда скорби в терпении переносим с надеждой живой. Хорошо, если сердце свободно, хорошо, если нету в нем зла. Хорошо, когда вместе в общении мы сольемся единой хвалой. Хорошо, когда скорби в терпении переносим с надеждой живой. Хорошо, если сердце свободно,
Я думаю, пришли сегодня, у нас есть свои суета, заботы, дела. Хочется, чтобы мы их оставили. Я думаю, когда мы поем о Христе, о Его любви, о том, что Он дает, один Он дает свободу, мы заняты иногда мыслями другими. Хочется, чтобы мы слушали от сердца и думали то, что мы делаем. Я помню одну историю. Два мальчишки заглядывают за церковный в окно церкви, смотрят и говорят, что они там делают. Да вроде бы стоят и что-то делают, вроде поют, но явно, что то, что они делают, им очень не нравится. То есть такой вид, что поют не от сердца. Как что мы делали от сердца, чтобы это нам нравилось, Бога прославлять. Мы, наверное, помолимся еще так в глубине сердца, чтобы Бог благословил учение хора, наши сердца. И мы стоит послушаем, Христос прославит нас учение. Пожалуйста. Сестры, мы будем внимательны к Слову Божьему. Андрей Валерьевич поделится Словом Божьим и помолится с вами. Приветствую вас, дорогая церковь, дорогие гости, все те, кто сегодня в этот прекрасный воскресный день находится здесь, в этом доме молитвы. На этой неделе церковь молится о благодарности Господу за детей, о благословении детей, которые начинают учиться в различных учебных заведениях и в воскресной школе, о том, чтобы дети, которые были в христианском лагере, посещали церковь, чтобы многие дети познали Господа. Вот это вот нужда у церкви. И, в общем-то, нужда действительно очень серьезная. Знаете, недавно совершенно пришлось прочесть следующую информацию такую. Перед началом Второй мировой войны в 1936 году в Германии насаждался культ Гитлера. И пасторы протестантских церквей выступили с таким обращением к своей пастве, что ужасное творится в стране. Страна готовится к войне, наращивается военная мощь, попираются права людей. И тем не менее, несмотря на весь вот этот вот страх и ужас, который был в сердцах людей верующих, этот страх был.
страх за то, что народ идет не тем путем. Вот такое обращение составили к народу и к правительству. Довольно-таки в откровенных словах. К сожалению, многие пасторы церквей не поддержали эту инициативу. Они испугались. Мы знаем, что произошло в дальнейшем. Но о чем хотелось сказать? Во всех школах, во всех учебных заведениях Германии висело распятие в каждом классе. Рядом с распятием поместили портрет Гитлера. Вроде бы вот мелочь. С чего все начинается? Начинается все с сердца человеческого. Кто что хочет видеть в детях. Для чего нужен ребенок? Конкретно каждому. Матери или отцу, бабушке или дедушке, воспитателю, преподавателю. Кто что имеет в сердце в отношении дитя. Кто это будет в дальнейшем. Давайте вместе с вами откроем послание к евреям, 11 главу. И прочтем с вами с 23 стиха до 29. Послание к евреям, 11 глава. «Веруя Моисей по рождении 3 месяца скрываем был родителями своими, ибо видели они, что дитя прекрасно, и не устрашились царского повеления. Веруя Моисей, придя в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой, и лучше захотел страдать с народом Божиим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христова почел большим для себя богатством, нежели египетские сокровища, ибо он взирал на воздаяние. Верою оставил он Египет, не убоявшись гнева царского, ибо он, как бы видя невидимого, был тверд. Верою совершил он Пасху и пролитие крови, дабы истребитель первенцев не коснулся их. Верою перешли они Черное море, как по суше, на что, покусившись, египтяне потонули. Так Господь, Дух Святой, через своего апостола возвещает нам то, что было в то время. Эту историю мы можем прочесть и в книге Исход. Эту историю продолжают все 3 оставшиеся книги Моисея. О том, какова была жизнь Моисея под водительством Божьим. Посмотрите, Моисей, сын Амрама и Иохаведы, тетки его. Об этом повествует Слово Божье. В книге Исход, 6 глава. Амрам является сыном Каафы, сыном Левия. Оба родителя, потомки Левия, служители Господни. И это, наверное, отправная точка в жизни самого Моисея. Из Библии мы знаем, книга Исход, 2 глава, что фараон повелел всех мальчиков, рождающихся у евреев, предавать смерти, бросать в воды Нила. Ужаснейшее повеление. И вот, когда это все происходит на глазах у любящих родителей, и они прекрасно знают, вот есть приказ фараона, попробуй ослушайся. Это грозит тебе лишением жизни. Тем не менее, мы только что с вами прочли. Веруя Моисей, по рождении 3 месяца скрываем был родителями своими, ибо видели они, что дитя прекрасно, и не устрашились царского повеления. Они знали своего Бога. Знали Бога, который подарил им это дитя, что это дитя – драгоценнейший подарок от их Господа. Как с этим подарком распорядиться? Предать его смерти? Послушаться повеления фараона и убить дитя, дарованное Богом? Сколько молитв, наверное, было вознесено Амрамом и Иохаведом к своему Господу. К тому, какое решение принять. Господи, как поступить? С одной стороны, повеление фараона, страшное и ужасное. А слушаться смерти подобно. Как быть? И тем не менее, они, зная Бога, принимают решение, угодное Богу. 3 месяца они скрывают свое дитя. Но когда уже не в состоянии скрывать, они опять идут к Богу. И в Его руки, в руки Всевышнего, вверяют жизнь этого младенца. Ну что там, 3 месяца.
сам по себе постоять не может, ничем себя защитить не может, и они не могут, не в состоянии. Берут корзинку, кладут младенца туда и пускают по водному морю. Что будет? Что будет? Нильские крокодилы – одни из самых свирепых крокодилов в мире, самых крупных. Что будет? Может быть, на глазах откроется пасть, и дитя будет поглощено в руки Божьи когда? 100% уверенность. Без молитвы не обошлось, чтобы Господь хранил. Отдали в руки Божьи. И мы видим результат этого великого сердечного доверия Богу. Выходит дочь фараона, видит в тростнике корзинку и повелевает ее оттуда забрать. Мало того, родная сестра Моисея подходит к ней и говорит: а не найти ли тебе кормилицу для него, чтобы вскормила для тебя? Да, конечно. Нет проблем. Родная мать Моисея становится для него кормилицей и первым в жизни воспитателем. И потом мы читаем в Библии, что она уже привела свое дитя к дочери фараона. Там не сказано, сколько лет она его воспитывала. Сколько лет она влагала ему вот это сердечное доверие Богу, который дал жизнь Моисею на земле, который спас его от погибели, которая грозила ему неминуемо, чтобы он научился возлагать свою надежду только на Бога. И это сделала мать. Это совершил Бог через нее по молитвам родителей. Мы больше не читаем ничего, что случилось в дальнейшем с отцом и матерью Моисея. Писание это умалчивает. Но дальше Господь рассказывает о том, как происходила жизнь Моисея. А происходила она следующим образом. Его воспитывали самые лучшие преподаватели Египта. Лучшее военное искусство, как сыну дочери фараона, было преподано. Физически прекрасное развитие. Военный стратег, умеющий постоять за себя, умеющий быть в единоборстве с противником и одерживать победу. Мы знаем это из примера, когда Моисей, достигнув 40 лет, решил посмотреть, как живут его братья, и увидел одного из них обижаемым со стороны египтянина. В единоборстве он побеждает этого египтянина и убивает его. Но нужно ли это Богу? Родители доверили своего сына в руки Божьи. И с тех пор, невзирая на то, какие науки изучал Моисей, что влагали в его разум жрецы, которые рассказывали ему о том, кто повелевает вселенной, кто такой Бог Ра, кто такой фараон, сам Бог на земле, да? Научали его поклоняться этим идолам. Тем не менее, Бог сохранил и разум Моисея, и его сердце. Он пошел посмотреть, как живут не просто еврейский народ, рабы в Египте, а братья его. Вот это вот слово «его братья» говорит о том, насколько глубоко воспитание родителей, воспитание в отношении Бога, откровение, кто такой Бог, лично для Моисея, было у него в сердце. Это откровение не смогли вытеснить никакие лжеучения, никакие науки. Это родители. Родители, воспитавшие сына в страхе Божьем и в любви и доверии к Богу. Потом мы знаем, что вот это «я» человеческое в Моисее проявлялось этим. Убив этого египтянина и скрыв его в песке, он думал, что поймут братья его, что Бог его рукой сегодня дает им освобождение. Вот это вот наше человеческое «я». Бог меня использует, я помогаю людям. Бог через меня это делает, как это здорово, братья поймут. А Бог, видя вот эти проблемы в сердце Моисея, уводит его на 40 лет в пустыню. И там продолжает воспитывать его. Воспитывать кротость и смирение пред Богом. И однажды он открывается Моисею сам лично. Уже не по вере его родителей, уже не по тем знаниям, которые он получил от мамы, от папы. Он открывается ему лично, как Господь, заботящийся о своем народе. И говорит: я посылаю тебя к фараону. Иди. Много нужно рассказывать о жизни Моисея, как и что происходило. Но, дорогие друзья, мы сейчас находимся пред тем же самым Богом, который дал детей Амраму и Михаилу, который дал детей нам. Мы находимся пред тем же самым великим и всемогущим Богом, который помог
родителям Моисея скрывать его 3 месяца. И это делалось через их веру. Скрывать от смерти. Мы находимся перед тем же самым великим и всемогущим Богом, который продлил жизнь Моисея, дав ему прекрасное образование и знания египетских наук. Всего, что было лучшего в мире, он это приобрел. Мы находимся перед тем самым великим Богом, который был вложен верою родителей в сердце Моисея, который и сегодня совершает тот же самый труд через нас с вами в отношении наших детей, наших родных и наших близких. Мы находимся перед тем самым великим Богом, который допускает нам и нашим детям на определенное время ходить как-то своими путями, получать образование, которое в дальнейшем, может быть, не всегда применимо будет в жизни. Мы видим на примере Моисея, что оно вообще никогда не применимо. Но это великий пример. Великий пример того, что, несмотря на то, какой путь есть у человека, этот путь формирует сам Бог. И если мы детей наших, как родители Моисея, доверяем в руки Божьи, Он поведет наилучшим путем, невзирая на то, понимаем мы этот путь или не понимаем. Посмотрите, ребенок воспитывается во дворце, в стенах дома фараонова, ему много что преподается противного тому, что Бог открывал своему народу. Но тем не менее, родительские молитвы ведут его через все это обучение, сохраняют живую веру в Бога в сердце ребенка, в сердце юноши и в сердце взрослого мужа. И затем Бог говорит: а вот теперь ты готов для служения. Ты много знаешь, но теперь тебе нужен только я. И с этой твердой уверенностью Моисей в кротости и смирении идет к фараону, который точно так же продолжает угнетать его народ, угнетать его братьев и сестер. И в этом служении он полностью отдается Богу. Каков путь, который Бог приготовил мне и тебе, как родителям? Каков путь, который Бог приготовил нашим детям? Они учатся во многих прекрасных заведениях города, где приобретают знания социальные. Но Господь говорит, наступит момент, когда им, помимо этих социальных знаний, потребуется знание Бога. И эти знания влагаются прежде всего в семьях. В семьях. Эти знания поддерживаются молитвой пред Богом, которого мы знаем. Если мы в чем-то не знаем Бога, друзья, нужно просить Его откровения, чтобы Он нам открыл, в чем Он хочет нас с собой соединить еще. Во многих местах есть точки соприкосновения. У каждого из нас по Его милости, по Его любви. Но в чем-то, возможно, есть проблема. И Господь готов это открыть и помочь это устранить прежде всего в нас самих. Чтобы твердая уверенность в нашем Боге, в нашем Спасителе, который является и жизнью нашей, была вложена в сердца наших детей. Это ответственность наша, друзья. Это ответственность наша перед Богом, который эти прекрасные подарки нам дал в жизни наших детей. Это ответственность нас, преподавателей воскресной школы, доносить до детей образ Христа, Его сердце. Не просто знание о Нем, кто Он, а познание Его. Это прежде всего желание Божьего сердца о наших молитвах за себя самих, чтобы остаться верными Богу и являть Его жизнь в глазах детей. Это прежде всего молитва о том, чтобы наши дети открыли сердца Ему. И в нужный момент, определенный Богом, они стали Его служителями по Его воле, Его силе и Его милости. Мы сейчас будем молиться, друзья. Молиться о себе, молиться о детях наших, благодарить Бога за эти прекрасные чудные дела, которые Он совершает и с нами, и с нашими детьми. Благодарить Его за ту уверенность и надежду, которую Он нам дает в Своем собственном лице, храня наших детей от всякого зла. Мы встанем для молитвы. Таковы есть возможности. Аминь. Покаяние, что ты нас спас, и по делам, и по заслугам, по великой милости. И я
Христос милосердный, благодарю Тебя, славлю, величаю за подвиг спасения, который Ты совершил для всех людей земли. Господи, и до сего часу Твое Слово живет на земле нашей для спасения нашего. Ты, Господи, все сделал, и Духа Твоего Святого держишь на земле нашей, чтобы нас вразумлять и наставлять на пути спасительные. Это все Твоя милость, Твоя любовь живет на земле нашей. Я так Тебе, Господи, благодарна. И я благодарна Тебе, Господь, за все Твои милости, и за деток, и за внуков, и за правнуков, которых Ты нам даешь, Господи. Но многие уловлены, Господи, в сети дьявола. Освободи их, Господи, от сетей и когтей дьявольских. Поверни их на путь спасения, чтобы они не служили дьяволу, Господи, а чтобы служили Тебе, Христос, и были спасены. Помоги в этом деле многим еще. Они нуждаются в Тебе, Господи, но враг ослепил их разум, их глаза и уши. Господи, помоги им быть спасенными, как Ты спас уже многих и многих. За все Тебя, Боже, благодарю, славлю и величаю. И прими мою молитву, Господи, не складную, не мудрую, но Ты знаешь желание сердца моего. Я хочу, Господи, чтобы все люди спаслись, чтобы все люди жили по воле Твоей и не пошли в огонь вечный. Будь с нами по Твоему верному обещанию, Христос, укрепляй Твою церковь в вере, в надежде, в любви Твоей, Господи, чтобы нам не ослабевать, и в этом мире, чтобы быть нам солью и светом Божиим, и чтобы Ты прославлялся через наши немощи. Помоги в этом деле народу Твоему. Слава Тебе за все и хвала единому, премудрому Богу нашему, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Аминь. Господь мой, Иисус, я благодарю Тебя сердечно за Слово Твое, Господи. Ты видишь наши сердца, и Ты знаешь, как мы переживаем за детей своих, за родных и близких, за внуков своих, Господь дорогой. Я благодарю Тебя, что Ты сердцеведец, от Тебя ничего не сокрыто, Господи. И касаешься сердца нашего, Боже. И в этот час я прошу Тебя, молю Тебя за своих родных и близких, за своих 5 внучат, Господи, чтобы они все были с Тобой, Боже, только в Твоих силах. Господи, сделай так, чтобы они открыли свои сердца. И прости меня, Господи, прости их, в чем я не была для них примером, Господи, и спаси всех, Боже. Я молю Тебя, прошу Тебя. И благодарю Тебя, Отец и Дух Святой. Аминь. Аминь. Дивный Спаситель и Искупитель наш, сердечно благодарим Тебя за то, что Ты с нами здесь, за то, что Ты единственный и великий Бог от начала.
который в своей любви пришел к людям, чтобы спасти нас, грешников, от грехов наших, и дать нам жизнь вечную в Царстве Твоем. Слава и благодарность Тебе за эту дивную милость Твою. Мы благодарим и славим Твое святое имя, Господь, за каждого ребенка, которого Ты подарил нам, Господи, за каждого из детей наших, Господь, за каждого родного и близкого, за то, что Ты допускаешь до определенного времени ходить каждому из нас своими путями, но тем не менее у Тебя для каждого есть план. Мы благодарны Тебе за молитвы тех людей, которые молились за каждого из нас. Возможно, это были наши родители, возможно, были бабушки и дедушки, для того, чтобы Ты своей святой рукой указал нам путь жизни и привел нас к Тебе самому, к тому моменту откровения, когда Ты открылся, как Бог и Спаситель, и как жизнь. Мы благодарим и славим Тебя за это великое напоминание, которое Ты дал нам через Слово Твое, о том, что мы, как родители, имея веру в Тебя, Твоей силой способны передать ее нашим детям, чтобы она укоренилась глубоко в их сердцах, верой и познанием Тебя, как личного Бога, личного Спасителя. Мы благодарим и славим Тебя, что Ты допускаешь и нашим детям получать образование, Господи, возможно, прекрасное или самое лучшее в стране и за рубежом. И мы славим Тебя, что Ты все время хранишь их сердца, хранишь их разум от любого зла, какое бы ни внедрялось и не пыталось проникнуть в их сердца. Слава Тебе за это. Мы благодарны Тебе за то, что Ты побуждаешь нас, Церковь Твою, благодарить Тебя и молиться за детей, чтобы Ты хранил их и дальше на этом жизненном пути, чтобы в определенное Тобою время они стали Твоими служителями и прославилось имя Твое святое. Мы благодарны Тебе за то, что Ты неизменен. Как во времена Моисея, так и в это время, в последнее время, Господь, Ты хранишь народ Твой, ободряешь и даешь эту великую надежду в Твоем собственном лице, что Ты совершишь этот путь каждого дитя нашего, чтобы они стали Твоими детьми. Благослови нас, родителей, быть добрым примером для них. Благослови преподавателей воскресной школы являть не только знания о Тебе, но более являть Тебя самого и жизнью, и словом, и отношением к служению, Господи. Мы молим Тебя об этом во имя Иисуса Христа, Отец и Дух Святой. Аминь.
пением прославят нашего Господа. Послушаем. Братья и сестры, просто такой вопрос. Слышно хорошо было, когда пели или нет, сестер? Или тихо пели? Знаете, почему они тихо пели? Потому что поставили им здесь хорошие колонки, они себя хорошо слышали, а нам в зал тихо. Я к чему говорю, что когда мы поем, мы только настраиваем аппаратуру, поэтому когда поется, кажется, как хорошо себя слышно, а в зале не очень слышно. Нам надо подстраивать, конечно, это дело. Значит, дорогие друзья, у нас сегодня еще необыкновенное событие. Дело в том, что у нас начинает работать воскресная школа в церкви. Хотя часть людей работает, преподаватели, кто-то молодежь сегодня уехали, ну а только что на праздник жатвы. Кто-то уехал, звонили, пробуждение церковь, сегодня тоже праздник жатвы. Разъехались некоторые, кто-то работает, мы говорим, но тем не менее мы хотели бы снова помолиться вместе, чтобы Бог благословил преподавателей на начало работы в воскресной школе, учебный год, и деток, которые будут заниматься в воскресной школе. Мы просим всех сюда преподавателей выйти
и всех детей. И мы встанем и помолимся Господу, чтобы Бог благословил их занятия и служения, чтобы дети и те, кто будет заниматься с ними, имели присутствие Господа. У нас нет Владимира Михайловича сегодня, диакона одного, который отвечает за работу детского служения, тем не менее, Лева здесь. Прямо сюда, братья и сестры, чтобы мы могли вместе с вами помолиться. Где вам удобно? Пожалуйста, все дети, кто будет заниматься в воскресной школе, кто хотел бы, чтобы о вас помолились, я знаю, что там есть на балконе, и они уже, тем не менее, братья и сестры, мы помолимся. Пожалуйста, всех детей мы просим пройти сюда вперед. Это очень серьезное, важное служение, чтобы дети имели Божье присутствие, благословение, заботу, любовь Господа, чтобы была любовь в сердце преподавателей, чтобы они могли от Господа проводить занятия, чтобы в самом деле дети выросли способны и могли бы все доверять Богу, совершать служение и иметь жизнь настоящую христианскую. Пожалуйста, мы с вами имеем детей, у нас много детей в церкви, у нас примерно 16 детских работников всех, около 70 детей, которые будут заниматься в воскресной школе, чтобы Бог их благословил, мы помолимся. Дивный любящий Иисус, мы благодарим Тебя за Твою любовь. Ты как детей своих, каждого из нас хранишь, мы просим наших деток благослови. Храни их в этом мире от зла, от несчастий. Мы хотим, чтобы они научились, Господи, держаться любви Твоей и не жить в грехе. Ты благослови эти занятия, благослови преподавателей, дай силы свыше и мудрости. Ты сам совершай, Господь, и прежде учи преподавателей, сам, Господи, Ты воспитывай. И дай, чтобы Твое наставление, Твое Слово, оно все глубоко слагалось в сердцах детских. Благослови, Господь, каждый класс, каждую, Господи, группу, и пусть Твое имя будет прославлено. Храни их, Отец и Дух Святой. Аминь. Мы вместе споем 295-й. Они, дети, пойдут и в воскресные классы для занятий в воскресной школе. Мы просим родителей после служения подняться в класс, а там на каждой двери написан возраст. Ваш ребенок по вашему возрасту могли подойти, поговорить еще с преподавателями. Путь ко спасению, новый живой, Словом Христа открыт пред тобой. Сам Он тебе дарует покой, сам говорит, приди. 295. Дорогие друзья, братья и сестры, мы сегодня с вами вообще эти недели молились и молимся о детях.
чтобы Бог их благословил. И хотел, чтобы Бог научил нас быть благословением для наших детей. А это значит, чтобы мы могли подражать Христу, как Павел говорил, мне подражайте, могли бы сказать нашим детям. Это не просто, это самое ответственное и самое тяжелое служение в доме, в семье. Потому что там, где в семье любят Бога, там, где живут искренне открыто для Бога, не так, что пред внешними одно, внутри по-другому, там, где не осуждают никого, в той семье дети быстрее полюбят Бога. Они будут любить церковь, потому что там все прекрасные. Поэтому, когда люди не любят Бога, когда люди осуждают, не любят людей, как правило, дети уходят в мир. Они никого не любят, потому что там нет Божьей любви, нет отношений христианских. Это трагедия. Поэтому, в самом деле, помогите детям вашим полюбить Бога. И чтобы они, подражая вам, были людьми, способными любить, способными не судить, способными жить жизнью, о которой говорится в Библии. Итак, мы читаем с вами сегодня послание Иакова, 2 глава. Послание Иакова, 2 глава. Когда-то мы эту тему, этот стих проповедовали. Я хотел бы немножко с другой стороны подойти к этому вопросу, или к этой теме. Иакова, 2 глава, 12-13 стихи. Иакова, 2 глава, 12-13 стихи. Так говорите, и так поступайте, как имеющие быть судимы по закону свободы, ибо суд без милости, не оказавшему милости, милость превозносится над судом. Все понятно? Или почти ничего не понятно? Эти два стиха. Евангелие от Матфея, 18 глава. Евангелие от Матфея, 18 главе, мы читаем хороший стих 20. Очень прекрасный стих. 18 глава, 20 стих. Помните такое место интересное? «Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там я посреди них». Христос обещает быть среди нас. И когда мы приходим в Его присутствие, мы, конечно, наполняемся радостью общения с Богом. Во-первых, мы преклоняемся к благовению пред Ним. Второе, мы приходим Его прославить, Его послушать и просто пообщаться с Ним. И ради общения со Христом человек готов оставить христианину все на свете. Любые занятия. Я сидел немножко думал, некоторые говорят, тут у меня забота, работа, у меня что-то. Я думаю, вспоминаю молодость христианскую, молодежи наших времени. Помню, мы работу пытались любым путем поменять, оставить. Если это было выбор служения или работа, мы всегда выбирали служение, работу оставляли и меняли. И в этом плане и адвентисты сильные. Если суббота, день рабочий, а их убей, они работать не будут. Ни в Альпе, ни так. День для Господа, день 7. Знаете, интересно, 10 заповедей здесь написано, да? Почитайте 10 заповедей. И больше всего стихов, слов написано о дне 7. Не убей, не укради, там все ясно. Даже не приноси имени Господа Бога напрасно. Ни кумиров не делай. Вот это больше всего Бог хотел объяснить, почему это важно, не раб, потому что так делал Бог, это тебе важно для служения осветить. Это важно, друзья. И вот написано, что где двое-трое, там посреди них. Хочется понимать и верить, и стремиться туда, где двое или трое собраны во имя Иисуса Христа. И Он среди нас. Наши стихи следующие основные, с 21. Евангелие от Матфея, с 21 стиха 18 главы. Тогда Петр приступил к Нему и сказал: «Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До 7 ли раз?» Иисус говорит ему: «Не говорю тебе до 7, но до 70 раз. Посему Царство Небесное подобно царю, который захотел сосчитаться с рабами своими. Когда начал он считаться, приведен был к нему некто, который должен был ему 10 000 талантов. А как он не имел чем заплатить, то государь его приказал продать его, и жену его, и детей, и все, что он имел, и заплатить. Тогда раб тот пал и, кланяясь ему, говорил: «Государь, потерпи на мне, и все тебе заплачу». Государь, умилосердившись над рабом тем, отпустил его и долг простил ему. Раб же тот вышед, нашел одного из товарищей своих, который должен был ему 100 динариев, и, схватив его, душил, говоря: «Отдай мне, что должен». Тогда товарищ его пал к ногам его,
умолял его и говорил: потерпи на мне, и все отдам тебе. Но тот не захотел, а пошел и посадил его в темницу, пока не отдаст долга. Товарищи его, видевшие происшедшее, очень огорчились и, пришедшие, рассказали государю своему все бывшее. Тогда государь его призывает его и говорит: злой раб, весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. Не надлежало ли и тебе помиловать товарища твоего, как и я помиловал тебя? И, разгневавшись, государь его отдал его истязателям, пока не отдаст ему всего долга. Так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своего брату своему согрешений его. Вот тут понятно немножко, правильная ситуация. Должник имел очень много, и вдруг ему прощается, и он, нехороший человек, идет, ищет своего товарища, немножко, который он должен был. Тот говорит ему те же самые слова: потерпи на мне, я тебе все отдам, а он не захотел сделать то, как поступили с ним. И пошел, отдал его, посадил в тюрьму, пока не отдаст всего долга. Интересно, вот я помиловал тебя, говорит государь, как ты не мог помиловать твоего товарища. Друзья, о чем идет здесь речь? Знаете, в чем ситуация или проблема сегодня? Первое, когда мы говорим об отношениях с Богом и с людьми, то христианские отношения, они вообще не подразумевают обиды и непрощения. Иногда люди не могут простить или обижаются, у них есть какая-то причина на это. Вот в этой истории мы видим, что человек, который имел большой долг, он пришел и умолял и говорил: государь, потерпи на мне, все, что я тебе должен, я тебе отдам. Со временем заработаю, постараюсь. И он сказал, что я скоро отдам тебе. Знаете, вскоре, потому что у него ничего нет. Представляете, он приказал продать его жену, детей, всех в рабство. То есть лишиться всего полностью. Не просто отдать, продать в рабство. И знаете, что интересно? Этот человек услышал такие слова. Вот, умилосердившись над этим рабом, отпустил его: вот иди с миром, я тебе прощаю твой долг. И когда читаешь эту историю, такое ощущение, что человек не услышал, что сказал ему государь. В нашей жизни нечто подобное, даже большее, сделал Бог. Он говорит о том, что когда мы приходим, говорим: Господи, будь милостив ко мне, грешнику, прости меня. Бог говорит: я тебе прощаю весь твой долг. Знаете, когда мы начинаем сегодня, когда свой долг, и попробуйте написать то, что вы должны или мы должны перед Богом, все грехи наши, у нас не хватит ни памяти, ни тетради записать все в нашу жизнь. Но тем не менее, вот я прощаю тебе весь твой долг. И когда этот человек услышал эти слова, первая реакция этого человека должна быть такая, наверное. Он выскочил бы и, наверное, если скакал бы там, наверное, бы кричал от радости, ликовал бы, и, наверное, бы все эти мелочи, долги, которые тех должников своих, он, наверное, забыл и сказал: слушай, ну какая милость ко мне Божья, я хочу пойти еще, взять еще милость, я говорит, вам всем прощаю, еще столько же дам вам каждому понемногу, что у меня там будет. Потому что Господин, Государь, мне все простил. Вот так Бог прощает каждого из нас. Но мы с вами иногда в это не верим. Или не то, что забываем, не принимаем или не понимаем. И проблема вот в чем. Когда этот человек, он сказал и просил: Государь, прости, потерпи на мне, я тебе все отдам. И когда Государь сказал ему: я тебе все прощаю, у него в сердце, в мыслях: долг отдать надо. Виноват, должен, отработаю, заплачу. И для этого надо что делать? Все долги свои собирать и искать. Мы иногда не помним, я говорю слово, забываем, что нам Бог простил очень многое. И когда нам Бог простил очень многое, мы не сможем не прощать малое. Мы с радостью можем и будем прощать, и не будем обижаться. Не будем, знаете, задевать наше «я», которое обижается, или наши жизненные ситуации, которые могут ранить нас. Потому что мы понимаем, что такой великий долг простил нам Государь. И он говорит: сколько раз прощать, Петр приступил к Иисусу и говорит: Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До 7 ли раз? Иисус говорит: нет, 490 в день. Посчитайте, сколько это? Это каждые 2-3 минуты.
братья и сестры, прощать постоянно. И он говорит, посему Царство Небесное подобно царю. Почему так надо поступать? И он приводит пример, жизненный пример, чтобы было людям понятно. Царство Небесное, в котором царствует Господь, и царство, которым мы являемся гражданами этого царства, он говорит, там есть прощение, которое дано от Бога. Знаете, Бог, знаете, он по своему богатству, он очень богат. И по положению своему он дает нам прощение. Он говорит, и он дал вам это прощение с неба, свыше, чтобы мы могли так точно поступать с ближними своими. И вот тут вопрос, насколько мы глубоко пережили, приняли прощение, поверили и пережили, настолько мы сможем его проявлять. Милосердие, прощение, сострадание. И если мы не пережили, не усвоили, не услышали, знаете, как люди приходят, Господи, прости меня грешен, батюшка говорят. И говорят, ну ладно, грехи снимаю, прощаю. И они выходят, и снова в сердце там давит грех. Понимание, что я негодный человек. Потому что, во-первых, человек не до конца, может бывать, люди раскаиваются не до конца, но бывает, люди не верят, что Бог прощает и смывает кровью своей на Голгофе, на кресте грехи, всякий грех, все грехи полностью. Знаете, такое полностью с чистого листа. Все прощаю. Как будто человек этого никогда не делал. Вот бывает, человек выходит, он чисто, легко на сердце, свободно, он не делал зла, греха. А когда сделал какую-то пакость, грех, зло, и там так тяжело, так скребет, как кошка на душе. Состояние другое. И вот когда мы чистого листа, кровь Христа смывает, очищает, тогда мы говорим, мне так Бог столько простил. Это чистое сердце. А мы-то Божьей любовью не сможет грязь не хранить, обиду не сможет осуждать, не сможет не любить. Тогда, когда свет любви Христовой заполнил сердце человеческое. И вот когда мы говорим об этой истории, Бог богатый, и Он прощает, милостью мы читаем, написано в послании евреям, Бог дает нам прощение. И теперь мы видим, что мы иногда поступаем подобным образом. Этот человек не усвоил. Он услышал от государя такую прекрасную весть, но в сердце, думаю, у него было другое. Он не думал так, радуюсь, все, слава Богу, делать, что жить по-другому буду обогащаться. Да нет. Он должен был, не было настоящей радости. Если бы была настоящая радость, он бы по-другому поступал бы. Я иногда вижу, люди просят Бога прощения, и даже, кажется, верят в это, но живут так, как будто Бог не все простил. Как будто чувство давит вины и ответственности, что я виноват. Мне тяжело, и потому я, знаете, что делаю? Имею этот груз. И так воспринимаю людей. Так воспринимаю отношение к себе, как к грешнику. Знаете, когда человек пьет, ему говорят, пьет алкоголик, ему так тяжело, ему так не нравится, когда его обзывают. Знаете, когда человек приходит, он не пьет, ему алкоголик, да мне это вообще не касается, мне это вообще, знаете, как будто вообще мимо меня проходит, потому что я не пью. А мне это алкоголик, и мне так смешно стало, спасибо за откровение, если такой раз слышу о себе комплимент. Понимаете вопрос? А когда человек это делает, ему еще это говорят, вот там обида, там проявляется трудная ситуация. Поэтому, когда мы свободны, когда Бог очищает, этого греха и этого тяжести этой нет, и вам говорят об этом, а там нет отзыва, отклика нет этого. Незачем оправдываться и обижаться, и как-то вот свою ситуацию выправлять, защищаться. Братья и сестры, Бог простил. И мы видим здесь, что Он простил. И тогда Он говорит, Он призывает его, говорит, что злой раб, весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. И вот, не надлежало ли и тебе помиловать товарища твоего, как и я помиловал тебя? Представьте, если мы с вами помилованы Богом, Он говорит, ты не можешь упросить, как ты упросил, я тебя помиловал, не можешь ли ты так точно помиловать? Несравненно мой долг перед Богом, и который мне должны, это капля в море, то, что я перед Богом должен. И Он говорит, тебе помиловать товарища твоего, как и я помиловал тебя. Видим, он разгневался, государь его отдал истязателя. Почему? Потому что человек этот не понял милости, не принял милость, не пережил милость. Он сказал, я тебе прощаю весь твой долг. А знаете, почему он его посадил в тюрьмицу? Потому что он не воспользовался и не принял эту весть. Он это прощение не усвоил.
Он им не воспользовался. Я тебя прощаю, ты ничего не должен. Иди с миром, свободен. Все, с тебя груз твоей семьи снят, твое сердце души. И он просто говорит, бери подарок. Он его не взял. И поэтому он посадил его в темницу. Он не принял прощения, братья и сестры. Мы с вами имеем это прощение. Приняли ли мы его верой до конца? Пережили ли мы? Живем ли мы в этом прощении? И это прощение, оно должно, или оно непременно будет проявляться. Так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своего. Когда в сердце Христос живет, его прощение, тогда от сердца можно это делать. Не устали, не просто показное или лицемерное прощение, прощаю их. От сердца простить, сердцем принять, сердцем полюбить обидчика, даже врага. И тогда будет нормальная жизнь. Итак, дорогие друзья, мы читали Иакова 2, 12, 13. Возвращаемся. Эти места Писания. Послание Иакова, 2 глава, 12-13 стихи. Так говорите и так поступайте. Так говорите в отношении к Богу, к людям. Говорите, так поступайте. С любовью без обиды, с прощением, как имеющие быть судимы по закону свободы. Закон свободы только у Бога Он освобождает. Ибо суд без милости будет делать Господь, проявлять не оказавшему милости. Суд без милости будет тем, кто милость не оказывает. Милость превозносится над судом. Он говорит, будет суд без милости тем, кто эту милость не оказывает. Потому что тех, кто получили милость, которые живут или будут помилованы, или пройдут мимо суда, они будут оказывать милость. А кто не приобрел или не принял верою, те будут судимы, потому что они, как этот человек, они не приняли милость, прощение. Суд без милости будет тем, кто не оказывает милости. И дальше говорит, милость превозносится над судом. Божья милость выше Божьего суда, а Божий суд всегда справедливый. Божья милость выше Божьей справедливости. Значит, написано, Давид говорит, интересное слово, 35-й Псалом. 35-й Псалом, 6 стих. Он говорит так. Господи, милость Твоя до небес, истина Твоя до облаков. Мы говорили, да, помните, что выше облака или небеса? Кто свой летал? Небеса выше, облака внизу. Истина до облаков, милость до небес. И это еще не все. Знаете, что говорит тот самый Давид в 107-м псалме? 107-й псалом, 5 стих. Давид уже дальше испытал Божью милость, живя в общении с Богом. Знаете, что он говорит? Он говорит следующее. «Ибо превыше небес милость Твоя». До небес говорил. А я говорю, превыше небес милость Твоя. И дальше. «И до облаков истина Твоя». То есть истину он не поднял до облаков. А милость уже приподнял еще выше небес. Вот такой наш Господь. То есть Его милость, она выше небес даже. А истина, правда, до облаков. В Библии написано, он часто говорит, милость и истина встретятся, они облобзаются, они будут вместе. У Бога истина и любовь. Потому что, говорим, одно без другого не может быть по-настоящему. Истина без любви, мы говорили часто, истина без любви, она человека просто губит. Знаете, вот я за истину голову сниму. За правду буду биться. Или любовь без истины, она обманывает. Я люблю, покрываю любовью всю грязь, всю грех, она обманет человека. Так вот, Библия говорит о том, что мы можем с вами иметь от Бога прощение и милосердие. Итак, у Бога милость выше справедливости. Если бы Господь с нами поступал справедливо, братья и сестры, по справедливости, где бы мы сегодня с вами были? Со всеми людьми. Но справедливо. Как заслужил, так и положено. Грех, смерть за грех. В гробу бы все были. И отпевать бы некому было. Или посещать. Ситуация такая, что Бог милостью проявляет нам и прощение. Если мы понимаем, от чего нас прощает и милует Бог, от смерти, и не просто земной жизни смерти, от вечной смерти, то какой-то мелочи мы иногда не можем простить или с любовью к человеку относиться. Дорогие друзья, понять, поверить, пережить Божью милость и
провозглашать. И, наверное, прощение от Бога, мы с вами сегодня о нем говорим, слышим, и многие переживают. Если в твоем сердце какой-то грех, что-то тебя мучит, что-то тревожит, поверь, тебе нужно прийти к Господу всем сердцем. Иисус, я хочу Твоей милостью жить. Я хочу прийти к Твоей милости, чтобы Ты меня помиловал. Помните, будь милостив ко мне, грешнику, говорил мытарь. Будь милостив ко мне, грешнику. Как важно сегодня сказать Богу искренние слова покаяния. То есть прийти к Богу с искренним сердцем. Чтобы в самом деле, когда Давид согрешил в своей жизни, знаете, что он на что он уповал? На две вещи. Он, Господи, 50-й псалом почитает, он говорит, я уповаю на Твою милость и любовь. Милость и любовь, а больше уповать не на что было. Там была только справедливость Божья. Если Божья ответственность или, знаете, наказание, это было бы конец было бы для него и для мной, для каждого из нас, мы говорим. На милость и любовь. Братья и сестры, сегодня есть у Бога эта милость. Об этом написано евреям. Давайте послание Ефесянам. Я прошу прощения, Ефесянам, не евреям. Послание Ефесянам, 2 глава, с 1 стиха. Мы читаем это место Писания. Послание Ефесянам, 2 глава, с 1 стиха. «И вас, мертвых, по преступлениям и грехам вашим». Мертвые – это разобщенность, оторванность от Бога, в которых вы некогда жили по обычаю мира сего, по воле князя, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления, между которыми и мы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочие. Представляете? Обычаи мира, мы жили, чада гнева были. И дальше, 4 стих. Бог богатой милостью, по своей великой любви, который возлюбил нас, и нас, мертвых, по преступлениям оживотворился Христом, благодатью вы спасены, и воскресил с Ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе, дабы явить в грядущих веках преизобильное богатство благодати Своей в благости к нам во Христе Иисусе. Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар. Дорогие друзья, это Божий подарок. И мы говорим, мы люди, которые были мертвы по нашим делам, разобщены с Богом. Мы жили, и знаете, в этом мире, и наши помыслы, желания, мы были природами, детьми гнева, как прочие люди. И написано, Бог богатый милостью. Это самое лучшее слово. Не Бог богатый справедливостью, и даже Бог богатый щедростью Своею. Бог богатый милостью. Написано, что по Своей великой любви, который возлюбил нас. Он первое оживотворил нас, любовью, дал нам жизнь. И эту благодать для спасения дал. Потом написано, Он воскресил нас. Он дал нам право быть гражданами неба. Дальше Он говорит, дабы явить в грядущих веках преизобильное богатство благодати Своей. Явить свое богатство благодати, Свой богатой милостью. Хочет эту милость, богатство Своего явить. Знаете где? На земле, в нас написано. Благодати Своей благости к нам, которая делает Христос в нас. И мы видим, что благодатью мы спасены. И в это поверить надо. И это Божий подарок. Дорогие друзья, вот то, что нам дает сделал для нас Господь. Понимаем ли мы это? Верим ли мы в это? И сегодня живем ли мы так? Бог богатой милостью. Сегодня Он являет эту милость. Он хотел, чтобы мы были обогащены милостью, чтобы могли быть богаты любовью, чтобы могли жить подобной жизнью, и чтобы в всем деле в грядущих поколениях и в наше время, в нашем городе, где бы мы ни жили, мы видели бы, что Бог являет благость к нам и дает это в грядущих веках, это преизобильное богатство благодати Своей. Насколько мы можем сегодня глубоко понимать, что мы прощены Богом от всего, что было в нашей жизни. И если искренне, от всего сердца просили Бога прощения. И знаем, что Бог меня за все простил.
Второе, на самом деле я получил прощение, пережил это прощение, я свободно, легко прощаю и не обижаюсь. Могу любить, снисходить. И могу не уколоть, не обижать. Слышите? Просто не обижаться, не обижать. Не сказать слово, которое меня превозносит. Ты читаешь, заикаясь, а ты поешь не так, ты играешь не так, ты не так смотришь, не так делаешь. Так надо. Знаете, чтобы тот лучше, ты хуже. То есть колкости не делать. Потому что если мы посмотрим в свете Христа свою жизнь, то там нужно рот закрыть и упасть, наверное, вниз и молить Бога о милости и прощении. Правда ли? Но когда мы такие должники, как этот человек, должники, которые, знаете, 10 тысяч миллионов, может быть, я не знаю, и он приходит, начинает указывать на долги тех, которые должны 100 рублей, смешно и глупо, не правда ли? Поэтому должны это делать с любовью к человеку, помогать человеку, с истинной любовью, с молитвой о человеке. И знаете, проявляя прощение, участие и внимание к человеку. Тогда это делать нужно и можно. Другой мотив никто не дает нам права это делать. Поэтому сегодня пусть Господь поможет, дорогие друзья. Первое. Поверить. Конечно, попросить Бога прощения от сердца. Господи, прости меня и помилуй меня. Поверить, когда мы молимся. Второе. Принять это верою, пережить и проявлять дальше. Хочется, чтобы мы жили так, дорогие друзья, чтобы мы пользовались прощением. И когда мы не понимаем прощения Божьего, оно гнетет нас, наказание или то, что мы делаем, тогда мы не сможем прощать, будем требовать от других немножечко. Мы будем видеть сучок в глазе брата, бревно в своем не будем замечать. Попробуйте обратить внимание на свое бревно, на свое сердце, наше отношение с Богом. Тогда написано, ты увидишь, как вынуть сучок в глазе брата твоего. Тебе будет открыто, будет понятно, это сделать с легкостью, потому что это будет делать Господь любовью Своей через твою жизнь. Пусть Господь поможет нам, дорогие друзья, иметь такие отношения с Богом, прощающий, любящий Бог. И чтобы Бог через нас имел отношения свои, Бог богатый милостью к окружающим людям. Мы этого желаем, хотим, чтобы была такая церковь, чтобы был такой каждый человек, не просто все вокруг меня, для меня. Я был для всех окружающих. Да поможет нам этом Господь. Мы будем сейчас молиться нашему Богу. Если я желаю сказать, Господи, прости меня, очисти мое сердце. Хочу быть свободным от греха, и для того, что меня гнетет, давит, или меня нет покоя еще в сердце. Прости меня, Иисус. Если ты сегодня придешь за мною, написано, чистым сердцем Бога увидят, узрят. Если я не чистым сердцем сегодня, я тебя не увижу в твоем пришествии. Это печально, а оно будет скоро, братья и сестры. Господи, научи меня не обижаться. Не обижаться и прощать. От сердца брату своему. Помолимся Богу. Аминь.
принимать Твое прощение, чтобы мы могли, Господи, от сердца любя прощать, не обижаться и не обижать. Научи нас этой жизни, Ты эту жизнь являешь, Господь. Просим, благослови сердца наши. Благослови, Господь, церковь Твою. И дай, чтобы этой любовью, этим прощением мы могли служить Тебе и людям. Это больше всего, Господи, самое лучшее служение. Это больше, когда Ты можешь приобрести тех, кто нуждается в милосердии, в прощении, в спасении, Господи, в любви. И сегодня каждый человек, он имеет это сердце, чувство вины, ответственности перед Тобой, прежде всего, Господь, перед людьми, друг другом. Но научи нас, Господи, чтобы мы были свободны сами, дали свободу другим. Могли, Господи, от сердца это делать. Слава Тебе, что Ты любишь нас и напоминаешь нам об этом. Отец и Дух Святой. Аминь. Пожалуйста, мы послушаем еще пение хора. Присаживайтесь. Дорогие друзья, наше служение подходит к завершению. У нас есть некоторые объявления, некоторые вопросы. Знаете, у нас всегда иногда бывают люди, мы говорим, приходят, уезжают, приезжают, и мы хотели представить немножко, у нас есть одна сестра, Климова Наталья Сергеевна, немножко наша церковь могла видеть, познакомиться. Она была член города Жигулевский, да, член церкви, немножко так вот о себе потом уходила, как бы от Господа было время, потом было покаяние, она хотела бы быть членом нашей церкви. Мы говорили с ней, и как бы мы молились об этом, чтобы Бог благословил ее желание. Было покаяние и вопрос. Сейчас твое отношение к Господу как? Да, что вопрос сразу. Хорошо? Так, ты хочешь быть членом церкви? Так.
Хочешь быть членом церкви все-таки? Хорошо, братья и сестры, да, пожалуйста, Наташа, помолись, чтобы Бог благословил тебя в этом. И помолимся вместе. Господь, Ты благослови Наташу, ее жизнь, дочь благослови, Господь, дай, чтобы она была верной Тебе. Когда Ты принял ее, Господь, покаяние, крещение, сегодня она снова хочет, Господи, быть членом Твоей церкви. Ты милостью Твоей прощаешь людей, когда в искренне приходит покаяние. Поддержи, дай, чтобы она была верной Тебе до конца. Дай, чтобы она могла радовать Тебя, Господь, и быть светом в этом мире, Отец и Дух Святой. Аминь. Пожалуйста, присаживайтесь. Хорошо. Рады иметь новых братьев и сестер, что мы могли, можно присесть, братья и сестры. Некоторые у нас еще есть объявления, хорошие объявления. Первое, мы хотели бы вместе в конце еще помолиться, чтобы Бог благословил нам приобрести рояль хороший, чтобы он был, знаете, вот есть очень такой вопрос, у нас, как бы наши вопросы, есть черный рояль хороший, бывает чаще, но черный не очень будет смотреться где-то здесь, а то коричневый, вот белый можно, белый не очень, церква. И вот какой бы нам бы хороший, да и цвет бы надо бы еще найти. Да еще по деньгам бы нашим. Поэтому помолим, чтобы Господь усмотрел сам, чтобы был у нас здесь рояль, чтобы люди молодых хор, которые будут в хора у нас, чтобы они могли заниматься, петь, и было служение лучшим образом для Господа. Братья и сестры, об этом мы помолимся. Но у нас есть еще такая новость или объявление. К нам приезжает регент хора, и он дирижер был духового оркестра с юга. Он должен приехать в октябре, в начале, в конце сентября. И мы с ним вот о чем разговаривали, когда встречались, чтобы он занялся духовым оркестром церкви нашей. Кто-то играть умеет в духовых инструментах, кто-то хотел бы это делать. Я помню, когда это было давно на юге, лет 25, может быть, и больше назад, знаете, что было? Собрали всех, кто хотел играть. Такой был инструмент. И, наверное, более человек 20, может быть, больше играли и научились играть. То есть было желание. Поэтому мы хотели бы брать не только молодежь, тоже старшее поколение, хотели бы играть в духовом оркестре, в церкви, потому что здесь будет постоянно эти. Сейчас тут уже есть ноты, поучить, когда мы их немножечко как там бывает 3 клавиши, если вальтушка, там 3-4, или как, ну, где больше, меньше, где трубы. Значит, можно было бы научиться. Поэтому, пожалуйста, подойдите, кто хотел бы играть, чтобы могли знать людей, кто хотел бы попробовать поучиться играть на духовом оркестре. И еще одна просьба. Может, кто-то знает, у кого-то есть инструменты. Тромбоны, альтушки, трубы, там, баритоны, то есть разные трубы, которые есть. Пожалуйста, может быть, дать в аренду нам, может, мы купим. Хотели бы попробовать, если получится, мы купим инструмент. Купить инструменты и не играть, тоже смысла нет. Давайте попробуем, потому что он будет здесь постоянно, и поэтому здесь будет часто эта встреча. Я думаю, мы к юбилею могли бы что-то уже сыграть. У нас есть площадь хорошая к юбилею в церкви 20 октября. Могли бы иметь такое служение. Вот всегда хорошо, помню, у нас было на свадьбах где-то играли, где-то у нас в праздниках, жатва, другие, где-то бывает на погребении когда-то. То есть люди могли бы иметь, и это было бы хорошо. Поэтому, пожалуйста, подумайте, если вы знаете, где есть инструменты, или кто-то играет, или мог бы, хотел бы поиграть, пожалуйста, об этом скажите. Хорошо, это такая наша просьба. Я думаю, могли бы это сделать в церкви. Дорогие друзья, следующее служение наше, в понедельник у нас будет братское общение. В 6 часов у нас Гедеоновский, 6:30 братское общение. И потом мы хотели бы собрать всех братьев старших помощников. Пожалуйста, это будет в понедельник. Братья и сестры, есть такая еще просьба. Есть в Безенчуке пастор церкви Слава Ткаченко. Его дочь, там, зятем у них комнатка, однокомнатная квартира, и там
у них пошел пожар. Хотя не все, там пастор живет при церкви, но там они прописаны в этом квартире. И она сгорела, там пожары соседей, как бы рядышком. И потом просят, если есть возможность помочь материально. Думаю, мы могли бы участь в церкви, говорит, кто желает помочь, участвовать в помощи этой семье, наверное, к Альбине Васильевне можно подойти и прямо для этой семьи пожертвовать, чтобы Бог благословил, как-то могли бы эти средства передать для них, чтобы как-то помочь вот в ремонте этой квартиры. Это то, что касается вот, нашей помощи. Ну и, братья и сестры, наше служение следующее будет в четверг. В четверг у нас идет молитвенная часть служения, потом у нас идет изучение Писания, в конце вопросы, ответы, если вопросы ваши есть библейские. И мы будем изучать, будем учить даже новые гимны здесь в четверг, песни. Это, пожалуйста, мы просим вас тоже об этом молитесь. Но и у нас, братья и сестры, продолжается подготовка к служению. У нас будет праздник жатвы 23-го. 23 числа будет праздник жатвы. Мы приносим, украшаем дом молитвы, украшаем двор. И у нас будет служение утром в 11, потом будет обед здесь. И потом у нас будет вечером 2-6 служений. У нас будут гости, приедут, другие церкви будут участвовать вместе с нами. Будет 2 служения, День Благодарения Господа. Это будет 23-го. Ну и потом мы говорим, 20-21 октября у нас будет юбилей, там будут другие события, служения. Мы хотели бы к этим собраниям, служениям подготовить и дом молитвы, и территорию. Поэтому, пожалуйста, просим вас тоже трудиться, ходить можно, и молиться, и желаем, и благодарим Господа за тех, кто жертвует. Вот такие наши объявления, дорогие друзья, поэтому, пожалуйста, мы можем быть в этом участники. Следующее служение будет проводить молодежь, потому что основной хор едет в город Димитроград, там будет праздник жатвы, чтобы Бог благословил, и просьба всех христов, всех, кто есть здесь, позвонить в четверг, быть на спевочке. Можно оставить хор здесь и один хор отправить в Димитроград, потому что было 2 хора, и поэтому нужен каждый человек в каком-то хоре. Итак, пожалуйста, это наше служение. У нас есть просьбы. Первая, благодарность Господу за милость, за то, что помог найти съемную квартиру, за ответы на нам молитвы, за сильную Божью руку. Сестричка Наталья об этом благодарила, уже благодарит. Прошу народ Божий помолиться о здоровье Марии Романовны. Она болеет, что Бог благословил ее здоровье, и мы говорили, что Бог посмотрел и благословил покупку рояля для церкви. Давайте мы об этом помолимся. Дивный Господь, мы сердечно благодарим Тебя, Ты любишь нас, в заботе Твоей посылаешь все необходимое. Мы благодарим Тебя, что Ты дал Наташе жилье, Иисус, но дай, чтобы она могла жить, где бы ни было для Тебя. Мы просим, благослови, Иисус, каждого из нас, где бы мы ни были, в деле труда, учебы храни, в руке своей благослови, вот и молодежь, служение, которые уехали, помоги, и благослови их обратный путь. Просим, Иисус, благослови Марию Романовну и всех, кто болеет. В преклонном возрасте Ты посети, Искупитель, Ты помоги, и там радоваться общению с Тобою. И в самом деле, когда мы в преклонном возрасте уже готовимся, может быть, встрече с Тобой более, Боже, серьезнее или более как-то сердечнее, Боже, потому что когда будет силы молодость, и так часто об этом думаем. Дай, чтобы всегда были готовы встретить с Тобой, когда Ты придешь, мы не знаем. Может быть, сегодняшний день и служение это последнее, Иисус. Дай, чтобы мы с радостью могли встречать Тебя. Господи, и пока есть на земле жизнь, дай, чтобы мы могли достойным образом прославить Твое имя. Благослови, Господь, мы просим Тебя и приобретение вот музыкального инструмента. Ты видишь, Господь, наши желания, Ты сам пошли, и открой нам это сердце, как и где, Господь, мы могли бы это иметь. Благослови, Господь, тех, кто ищет. За всю любовь Тебя слава. Отец и Дух Святой. Аминь. У кого есть приветы к церкви, пожалуйста, передайте.